Свій вихід на сцену до останнього відкладала ця скромна дівчина. Тут, на голосі країни, можна із задоволенням провести весь день і почуватися, наче у сімейному колі. Мене зовут Оля. А по паспорту друзі звикли називати Ануш. Я вообще родом із Арменії. Живу уже останніх три років в Києві. Получилось так, що мами не стала і пришлось как-то. оставить институт. И переехать в Киев. Потому что жить в этом городе я уже не могу. Мне сложно. Чуждо стало все. Летом свадьба, я понимаю, что мамы не будет. У меня когда будет ребенок, мама рядом не будет. Ее не хватает. бывает, я ложусь спать, я хочу, чтобы она мне приснила, чтобы хотя бы во сне поговорить. Поделиться чем-то. Мама меня очень поддерживала. Я мечтала всегда петь. И мама всегда хотела, это самое главное. Я буду петь просто для мамы. Просто для нее. И все. Мой сын, мой цветочек, мой будон, Самый мой счастливый зов. Как она поет? Мой сын, усни, родной, И на маминых руках даже самый страшный страх пройдет. И я! Засыпала на руках с куклой старенькой своей. И пусть песнятся мне бездонные глаза, милые мамочки мои. Мамины глаза, Тамара мары на песнях. Мамины глаза Все грехи нам отпускают Мамины глаза Ой-ой-ой, не плачьте Только мамины глаза Ой-ой-ой, мамины глаза Дай вам Бог купить счастье Всех своих детей И прощать, а не прощаться Жаль, что не погаснуть вам нельзя. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас э, зовут и откуда вы? Меня зовут Оля, родом я из Армении, живу в Киеве. Я просто ну, не нажимал, потому что я понимал, что ну, поет человек, который хочет Тамаре Гвардзетели. Все понятно. Все очевидно. Ну тут как бы, куда нам руки совать свои. Поздравляем вас! Поздравляем! Спасибо. Естественно, мне было интересно услышать песню целиком, но я потом вспомнила, что здесь же другой... Формат и будет пол песни. И еще хорошо, что я успела на шестнадцатую долю так-то последнюю. Мне было очень интересно посмотреть на человека, который поет с таким глубоким чувством, страданием, посвящением. Мне очень приятно, что я увидела вас и послушала вот ваши интерпретации эту замечательную балладу. Спасибо вам большое, я очень рада, что я оказалась в вашей группе. Спасибо за песню, конечно, вы абсолютно участник группы Тамар, чем мы ее поздравляем и Тамар, ну конечно, и спасибо. Вас <Субтитры> мы не пели. <связать> спасибо. Вы пели, Но а, сделали так это филигранно, аккуратно, с таким а, уважением Чувствуем, к вам да. и чувством. Да. А, на самом деле, я вам уже говорю, что я обожаю эту песню, я очень спасибо. рад, что вы ее сегодня исполнили. Очень трогательно. Очень спасибо. Спасибо вам. Добро пожаловать. Спасибо большое. Сережа, у нас же технология, ты, ты сюда, а я туда, да? Поздравляю, спасибо большое. Спасибо большое. Поздравляю вас, молодчинка. Поздравляю. Я очень люблю армянскую музыку, у меня поздравляю. друзей армян много, так что поздравляю. Спасибо большое. Вы мне так помогаете. Ну, я Спасибо вам Я вам большое. помогаю, вы, потому что, во-первых, вы мне нравитесь, а во-вторых, все люди братья. <сре YOU> И сестры, да? Ну, а время? Да. Вы видели, Молодец. Молодец. Поздравляю. Спасибо большое. Спасибо. Я так рада. Если бы они не повернулись, это было бы очень больно. Я, честно говоря, думала, что они повернулись. А да. мы видели, они, они заслушались. заслушались. Она, так, она Тамара буду, слушала и восхищалась. Вакарчук хотел, но не посмел. Это было нам видно. Я рада, что мамочка сейчас тоже слушала. И я знаю, она пишается. Вы это сделали. Вы, вы пришли в голос страны. Спасибо, друг. Рівно за тиждень. Подія, яку обговорюватиме вся країна. Енергетика драще ульот клас. Всі чотири тренери повернулись к вам. Гладіаторська битва. да. Тому я приглашаю вас в свою команду. Да! Садонечка здобула прихильні чотирьох тренерів. Унікальні вокальні тактики учасників. Я розмовляти дитячим голосом. Неочікувані перетрубації. От Що що, А шоу він мені зробить? Я прям жду якісь то голоса, які прям ідеально даже не тільки що пропустив. Новостворені колективи. дует з Це круто. Це шоу про яке знають у цілому світі. Україна сьогодні в тренді в мировому Долі. змінюються тут. Возьмите меня все. Побачьте все на власні очі. Бог вам дал талант и красивый тембр. Верьте в себе.